богатство это ее народ так как богатство украины это все мы являемся мы и подтверждая вашу мысль, хочу сказать, что люди действительно удивительные. Мне рассказали, что случилось горе. В одной из семей нужны были, были достаточно значительные средства для того, чтобы сделать операцию ребенку. Нигде эти деньги достать было нельзя. И тогда представители сельского совета обратились к громаде. Причем это обратились и думаем, ну дадут, не дадут, помогут, не помогут, но попробуем. Так вот, денег собрали намного больше, чем нужно было уже на операцию. Уже ребенок уехал на операцию. Операцию, а люди прибегали, приносили деньги и говорили тысяч. по каким-то, вы знаете, о каком я случае проблемой. говорю. Александр Семенович, да. и все-таки завершая нашу передачу, к сожалению, вот такую короткую, что мы не можем обо всем рассказать, скажите, что в ближайшее время вы планируете делать? Потому что это уже наша добрая традиция завершать каждую передачу именно вот таким, так сказать, прогнозом на будущее. Первым прогнозом, который всегда сбывается. 1 июня ⁇ День защиты детей. Буду пытаться быть сразу во всех районах, но, безусловно, меня пригласили в Коминтерновский район, пригласили меня. Уже есть определенный план работы по раздельной. 7 числа работа будет работа тоже в раздельной, 12 числа это строится. 15 я сейчас говорю о раздельной, потому что я на следующую передачу пригласил своего коллегу, руководителя фракции Народной партии Мирошникова Анатолия Михайловича. Знаете, много вопросов возникают у меня. Я хочу, чтобы на некоторые вопросы, которые я не понимаю, почему это не происходит, чтобы ответил коллега, который находится, скажем, находился у руля. Посмотрим, поспелкуемся будет живой разговор. Мы проделали определенную работу с каналом. Я хочу, чтобы для, для людей из раздельной, были даны внятные ответы. Мы еще сделаем какие-то опросы для того, чтобы даны были внятные ответы из первого источника. Я бы мог сам какие-то вещи прокомментировать, но я там человек новый, с людьми я как бы начинаю только общаться для того, чтобы была объективная ситуация и не было какого-то перекоса во мнениях. Мы с вами, я попрошу вас, попрошу канал, чтобы мы сделали такую мы С удовольствием Анатолий Михайловича да, Мирошникова да. будем ждать в нашей вот программе. Да. такая вот такой у меня есть, так сказать, минимальный план. Спасибо вам большое за участие в нашей программе. Спасибо, уважаемые телезрители, что вы были с нами. До встречи на телеканале ОК.